Всем привет, дорогие друзья и подписчики моего канала, с вами Дрончик, и сегодня мы будем осматривать такой сервак. Будем осматривать такой сервак, как Onyx RP. Здесь на самом деле очень мало играет человек. Ну, я не знаю почему, сейчас мы будем смотреть. Тут сервер прикольный, давайте на нем осмотрим его и поразвиваемся. Не так, что будем вот так вот плохой-плохой. В принципе, пока что мне все нравится. Сразу есть мопеды, шарики в небе. Прикольненько. Так, сразу я сейчас зайду в эту... Сюда. На первом этаже. Ждем всех. Первая зама. Я за... Здрасте. Да. Так, ребят, я сразу, походу... Я присоединился к ЛСПД. Окей, ребят, мне это радует. Что меня сразу так приняли, но хотя ничего не показал и не спросил, вот это чуть плохо. Ну ничего. Так, здесь есть машины или нету, что ли? Где машины? Да, они есть. Сейчас вы шеф. Повысил, понизил ваш ранг. Сейчас вы шеф. Возьмем машину ЛСПД. Так, ну на самом деле немного играет людей, да. Так, здесь, чтобы проехать, надо найти. Так, на 7 секунд, в принципе, стандартно. Раз я полицейский, так, мигалку я не могу включить, жаль. А нет, могу. Давайте посмотрим теперь мои команды. Если я шеф, команды сервера, мои команды. Мегафон, фрик, стейк, ван, кольцо, арест. Например, пул. Что такое пул? Мне интересно. Пул ID игрока. Ну, давайте 6. Пул 6. Так, дальше. Давайте тогда тазер. Что это такое тазер? Тазера. Ага. Окей. Тазер. Так, окей, тогда Клэр 6. Вы сняли уровни розыска. Ага, Клэ, это... Так, а если Су? Су 6. Хорошо, я, кажется, понял, что такое. А если арест? Угу. А путкар? Путкар. Путкар 6. Ну что ж. Довольно-таки прикольно сделано. Так, куф. Вот я забыл, что такое гов. Что такое рам? Рам. Так, куф это... Да.
Куда go мне дом покупать? Куда поедем? Go мне дом покупать? Да. Ну что ж. Если да, то это хорошо. Давай рядом. На самом деле, ребята, я не знаю, кто это, но давайте с ним поиграем чуть-чуть, и тогда уже выйдем. Я, кажется, знаю, где можно купить нормальный дом. Недалеко, на самом деле, отсюда. На этой горке очень крутые дома, я знаю это. Но я боюсь, что они все распроданы. Нет. Да, вот. Нет. Надо купить какие-то дома, чтобы мы именно рядом были. Вот. Так. Где ж можно купить нормальный дом? Не знаю. В принципе, я знаю пару мест. Но если там все будет распродано, я уже... Вон, я увидел, в принципе. Вон 2 дома. Ух, ё-моё. Так, давай. Я этот, ты тот. Но он меня, понятно, не слышит. Купить. Так, теперь, чувак, надо в машину. Так. Сейчас в банк. Сейчас в банк. Так, чувак, только... Ну, еще машина есть. Сейчас банк. Давай. Прикольно у него, кстати, машинка. Я хочу себе типа такую же. Она чуть похожа, но ничего страшного. Не знаю, почему на этом сервере так... Ох ты ж. Мало людей играет. Так, здрасте. У меня же банковские все услуги. А давайте положим на счет около. Вот так вот. И домашний счет. Вот так вот. $500 нельзя? Я уже не знаю. И так типа всегда, да? Угу. Ну, все-таки я бы не сказал бы, что это очень круто сделано. Ну, довольно-таки интересненько. Домашний счет. Угу. Так. Стой.
Go, поедем мне машину покупать. Так, осторожно. Он меня сейчас догонит. Я уже вижу, как он мчит. Не понимаю я этого чуть-чуть. Такая быстрая машина и так медленно ехать. Да блин, что он останавливается? Да, машинка разромлена чуть. Куда он поехал? СМС. Какой у него СМС? Где он? Он что, заехал тачку себе починить? А где он? Короче, ребята, я не знаю, где он. Я поехал себе покупать машину. Завела двигатель автомобиля. Так. Ну, в принципе, сервер хороший, ребята. IP будет в описании. Не знаю, чем он людям не нравится. Сейчас купим машинку и, наверное, закончим. Короче, IP, ребят, сервер будет в описании. Заходите, играйте, потому что сервер... Я, кстати, вас могу принять. Да. Так, он сейчас... Он вышел, да? Угу. Жалко. Так, заходим, заезжаем в Б-класс. Ну, это когда мы будем уже возле автосалона. Onyx Replay. Где же, как там, Diamond Replay, Onyx Replay. Сделали копию. Ну, вообще круто. В кавычках. И зачем делать копию? Onyx. Может, он... Не знаю, чем он отличается. Ну, и по имени. Так, 4... Сколько? 4 игрока играет. Капец, ребята. Приходите, короче, играйте со мной. Ну, такого я не ожидал онлайна маленького, то что 4 человека. Так. Мне надо, наверное, взять джип, потому что, ребят, ребят, здесь автошкола есть. Машина должна быть синяя. А, здесь другие, да? Ну, прикольно, ребят, даже автошкола есть. Думаю, здесь автостоянка. Капец, ребят, все правильно сделано, а почему так мало людей? Вот, все сделано, автобус. Ну, короче, сервер прикольный, ребят, заходите, играйте. Так, ну, я пойду себе куплю машину. Правильно? На втором же этаже ее покупать надо. А, типа сразу, да? А, вот он, господи, какой сразу. Сейчас фикс-кар высветится, а нет. Да, хочу перейти, выберу. И меня кикнули, ребят. Если вы не читили, обратите руку. Короче, меня кинули типа за читерство, но я думаю, это все неправда. Короче, ребят, все, если вы хотите продолжение таких видосов обозревания стереот, то ставьте пальцы вверх. А с вами был Дрончик. Всем спасибо за просмотр. С вами был Дрончик опять. Всем пока. Удачи!